Шага назад. Парад! Равняйсь! Смирно! Равнение на середину. Уважаемый главный судья, уважаемый юбиляр, уважаемый министр по делам молодежи, туризма, физической культуры и спорта, уважаемый президент Ассоциации Сахата Спорт, уважаемые члены оргкомитета, участники турнира на призы Ивана Ивановича Горохова для открытия соревнований по стройке. Команде парадом Петров. Здравствуйте, дорогие спортсмены! Здравствуйте! Вольно! Слово для торжественного открытия республиканского турнира по якутским национальным прыжкам на призы Ивана Ивановича Горохова. Разрешите предоставить слово министру по делам молодежи, туризма, физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия Виктору Петровичу Наговицыну. Дорогой Иван Иванович, уважаемые руководители республики, уважаемые спортсмены. Спорт – это дело молодое, и мы сегодня чествуем одного из легендарных спортсменов 70-х годов нашей республики Ивана Ивановича Горохова. Я бы хотел сказать, кто с ним соревновался, кто его знает очень хорошо, его тренер, судьи и так далее. О нем скажут больше, чем я. Я бы хотел сказать для вас, ваш адрес, чтобы вы были похожи на Ивана Ивановича, чтобы не только были красивы, молоды, стройны и умны, но хотелось бы, чтобы вы в будущем, так же как Иван Иванович, участвовали в руководстве республики для развития нашей республики. Я желаю вам в этом удачи и чтобы ваши способности проявились более ярче, чем сегодня. И позвольте мне от имени нашего министерства в связи с 50-летием Ивана Ивановича и проведением этого турнира вручить знак за заслуги в развитии физической культуры и спорта нашей республики Ивану Ивановичу и вручить кубок именной, который Михаил Егорович Друзьянов привез специально для этого турнира из Москвы, и ленту чемпиона. Слово для поздравления юбиляра и участников соревнования предоставляется первому заместителю председателя правительства Республики Саха-Якутия Семену Николаевичу Назарову. Иван Иванович, уважаемые участники соревнований, вы сегодня будете бороться за приз нашего прославленного спортсмена Ивана Ивановича Горохова, который прославил нашу республику во многих соревнованиях и которому равнялись целые поколения юных спортсменов. Мы
в свое время Иван Ивановичем в 60-е годы вместе увлеклись этим видом спорта. Он здесь, в Якутске, я там и на Кангаласском районе. И был период, я здесь очень обрадовался, когда увидел наших чемпионов тех лет, Николая Санникова, Василия Посельского. Было время, когда я у Николая Санникова даже брал уроки и занимался у себя в районе по его методике. Целые общие тетради он мне выписывал от своей методики и таким образом занимался в районе. Но у меня достижения не такие высокие, как у Ивана, моего друга. В районах, масштабах только нашего района был чемпионом. Но тем не менее, это очень хороший вид спорта, который любит сильных, мужественных парней. Я от имени нашего правительства поздравляю юбиляра этой славной датой, поздравляю открытием соревнований на его приз. И сегодня, думаю, наша молодежь покажет новые результаты. Тем более сегодня вы соревнуетесь в том помещении, который, будучи студентом, такие сооружения были в то время. Наши спортсмены 60-х, наверное, показывали результаты намного выше. Поэтому желаю вам успехов, пусть победит сильнейший. И поздравления юбиляра предоставляется мастеру спорта СССР по боксу, генерал-лейтенанту внутренних дел, министру внутренних дел Республики Саха-Якутия Валерию Сергеевичу Федорову. Уважаемые спортсмены, уважаемые гости, уважаемый Иван Иванович. Разрешите сегодня от имени Федерации бокса нашей республики, многих спортсменов, боксеров этого, можно сказать, тяжелого, жесткого вида спорта, поздравить нашего юбиляра, в честь которого сегодня открывается большой турнир наших атлетов по национальным видам спорта. Иван Иванович я знаю давно, в принципе, это его спортивные годы, и мои спортивные годы, это один период времени. Нам было тяжело, видимо, но все равно вот Иван Иванович, Николай Санников и многие другие спортсмены наши, можно сказать, великие спортсмены, несмотря на то, что были такие плохие условия, но мы, спортсмены, всегда с гордостью, с честью защищали нашу республику. На всех больших турнирах ехали с большой гордостью, с честью и чувством ответственности. Видимо, это давало нам то, что мы приезжали в Якутию победителями. Вот Семен Журков здесь стоит, он не даст нам собрать. Иван Иванович строил эти объекты. Мне, как начальнику милиции, приходилось также принимать участие в приеме этих объектов, чтобы они соответствовали тем техническим нормам и так далее. Но все объекты, которые строил Иван Иванович, это были высокой квалификации, высокое техническое обеспечение и в противопожарном плане и так далее, и так далее. И как мне докладывали мои подчиненные, говорили, что объект, который проектировал, строил, контролировал Иван Иванович, это всегда было хорошо. Об этом всегда говорились на заседаниях исполкомов районных советов. И Иван Ивановича будут такими же, как он. Разрешите от имени Федерации бокса нашей республики, от МВД нашей республики, приветственный адрес и небольшой сувенир как якутскому человеку, любителю охоты, рыбалки, якутский нож. Слово для поздравления предоставляется депутату Государственного собрания Иль-Тюмень, председателю Государственного собрания, председателю Палаты Государственного собрания Иль-Тюмень, Республика Саха-Якутия Василию Васильевичу Филиппову.
дорогой, с тем, что Иван Иванович реализовал себя в республике не только как выдающийся спортсмен, это были его молодые годы. Кстати, он реализовал себя как строитель, реализовал себя как руководитель 4 крупных улусов, очень сложных улусов нашей республики. Сегодня он работает в администрации президента и является народным депутатом, и причем избран в улусе, где сам работал главой администрации. Это очень уникально по нынешней общественно-политической ситуации, когда власть не очень-то пользует и авторитетом. Я поздравляю вас с этим избранием и хотел бы, Иван Иванович, вспомнить все-таки своими словами наши дорогие техфаковские годы в университете. Мы учились с разницей в 1 год. Это были конец 60-х, начало 70-х годов. И он защищал честь университета, инженерно-технического факультета. И мы ходили, болели за него, как за представителя выдающегося университета России. И всегда он оправдывал честь техфака и выходил победителем на многих и многих соревнованиях. Ну и, наконец, он по депутатскому корпусу и вручить от Государственного собрания вот это серьге и пожелать ему успеха. От ректората Государственного университета позвольте вручить самую свежую интеллектуальную продукцию на память о студенческих годах на инженерно-техническом. От имени верхоянцев, от земляков, я себя считаю верхоянцем, поздравить с юбиляра с его юбилеем, сказать о том, что его очень любят на родине, любят не только женщины, любят и старшее, и молодое поколение. Действительно, замечательный руководитель, замечательный спортсмен и очень целеустремленный, прекрасный человек. От имени горожан нашей столицы я поздравляю вас, Иван Иванович, с этим юбилеем, поздравляю вас с вашим турниром и хочу пожелать вам долголетия во благо нашей республики, спортсменам новых успехов, ярких рекордов. Ну а администрация города будет всецело поддерживать данный вид спорта и стараться добиться того, чтобы он был не только эффективным в своих рекордах, но и массовым по содержанию. Всего вам доброго, новых рекордов, а вам огромного человеческого счастья. Действительно, мы с ним долгие годы работали председателем райисполкома и в райкоме партии, и главами администрации. Я знаю, что это действительно очень сильный, мужественный человек, который настоящий, можно сказать, северянин. Вот мы, как говорится, пили одну янскую воду. Но я еще хочу отметить действительно одну такую деталь, что это очень хорошо, что человек 50 лет и проводится турнир в честь его имени. Вот я еще от имени Федерации по самбо, я президент Федерации республиканской совсем новой федерации, тоже поздравляю от души, Иван Иванович. Вот. Поэтому, значит, желаю вам тоже добиться тех успехов. Это очень хорошо, потому что спорт дает возможность человеку выработать в себе бойцовские качества. Вот эти бойцовские качества у Ивана Ивановича есть. Я бы хотел, спортсмены, чтобы действительно есть живые люди, чтобы не просто где-то там бумаг писали, кто-то есть, а вот конкретный человек, который многого добился в спорте, многого добился в жизни, и самое главное, Представляется вице-президенту национальной нефтегазовой компании «Саханефтегаз», учителю Ивана Ивановича Горохова Николаю Михайловичу Винокурову. Уважаемый Иван Иванович, в честь которого сегодня открывается республиканский турнир, уважаемые организаторы, участники настоящего турнира. Прежде всего, мне хотелось бы от души поздравить всех участников, всех присутствующих с торжественным открытием. Для меня очень интересного, для меня большой интерес и такой необычный. Этот турнир меня напоминает мои молодые годы, те далекие годы работы на Яне. Я как раз
мне удалось 3 года работать председателем, то есть директором Яркаянской городской средней школы и дошкольный банк. Буду, доверяю вас, одним из генеральных спонсоров настоящего республиканского турнира. Ивану Ивановичу большого счастья, благополучия, здоровья и успехов в его ответственной работе. Предоставить слово для поздравления юбиляра своего бывшего соперника, мастера спорта и другу мастера спорта России и Республики Саха-Якутия по якутским национальным прыжкам, рекордсмена Республики Саха-Якутия, 12-кратному чемпиону Республики Саха-Якутия, чемпиона Дальнего Востока и Сибири, заслуженного работника физической культуры Республики Саха-Якутия, яркому таланту якутского спорта по национальным якутским прыжкам Николаю Александровичу Санникову. Дорогие друзья, уважаемые болельщики, присутствующие в этом зале, спортсмены, мы действительно присутствуем сегодня в знаменательном событии, проводимое в честь 50-летия Ивана Ивановича Горохова, для нас Вани Горохова, человека действительно с широкой натурой, разностороннего спортсмена. Вот. И хотелось бы мне сегодня не так вот громко выступать, а ознакомить, потому что многие не знают те или иные стороны или те или иные стороны жизни Ивана Ивановича, вот, а знать, в общем-то, это должны быть. Я знаю Ваню Горохова 63-го года, когда он приехал с Верхояния на соревнования чемпионата республики среди юношей. Вот там же мы познакомились. Он проявил тогда как действительно разносторонний спортсмен. Он был один из ведущих в числе ведущих по спринту был, по прыжкам в длину и по национальным прыжкам. Он практически первым из всех якутских спортсменов перепрыгнул 7-метровый рубеж именно по гаревой дорожке. Это 14 или сколько это было, это стадион парка культуры и отдыха. Далее, когда студенческие, в те годы мы действительно с Иваном Ивановичем нам очень повезло, что попали в хорошие руки хорошего человека. 63-го года, 3 года мы действительно тренировались у Аркадия Алексеевича. Многому он научил нас, и мы горды именно тем, что являемся его учениками. Далее студенческие годы, после поступления в 66 году в Якутский госуниверситет, Ваня чуть было не предал вот этот вид спорта, он пошел заниматься борьбой. И, к нашему сожалению, там тоже начал достигать определенных успехов, и еле-еле мы уговорили после одной из драм вернуться именно обратно заниматься якутскими прыжками. Далее у нас были долгие, длительные совместные тренировки, составляли планы мы вместе, тренировались вместе. Но хотелось бы, сказать одну вещь. С Ваней мы тогда усвоили именно ту технику прыжков, которым прыгаете вы. Это практически эта техника ничем не изменилась с тех пор. И изменилось просто в лучшую сторону условия проведения тех соревнований, например, вот эти дорожки и другое. Мы даже шиповки тогда, помним, перешивали. Маме, помните, наверное, когда вечерами сидели, вот эти шиповки, потому что шиповок не было. И мы, в зависимости от твердости гаря, вынуждены были перешивать шиповки. Вот. И в итоге, к чему я говорю? Значит, в Улан-Удэ, когда мой рекорд был установлен 45 метров 23 сантиметра,
это было, ну, пик, как говорится, нашего времени. И там был один случай, например. Когда мы прыгали по гаревой дорожке, после нас оставался, после наших шиповок оставалась всегда яма, которую разравнивали как попало. Вот. И перед последней попыткой, я когда прыгнул 45 метров 23 сантиметра, вот, у Вани был какой-то мандраж. Когда ему подошел, я говорю, ты сильнее меня, ты можешь прыгнуть. Он на меня как-то посмотрел, мы с ним договорились, отнес, значит, полпятки назад и пошел. До девятой попытки он опережал мне примерно, ну, на одну подошву. То есть, ну, считайте, это подошва 42 сантиметра. Вот. И на девятом прыжке попал в яму, которую кто сделал, черт его знает. Ну, гаревая дорожка, яма осталась. И в итоге, значит, все равно он дальше продолжал, и прыжок был за 44,5 метра. Я думаю, таким образом, даже в этой дорожке, если бы Ваня довел бы прыжок, если не злополучная яма, вряд ли этот рекорд был бы побит. Вот. Я, конечно, очень рад, что Ваня встречает свой юбилей в таком здравии. Еще раз я его поздравляю. Но хотелось бы при присутствии такого огромного количества руководителей республики, в присутствии министра республики, потому что не всегда получается так вот кое-какие пожелания сказать. Именно по развитию данного вида спорта, потому что в наше время этот вид спорта был массовый, и именно на республиканское соревнование приезжали даже с районов сюда приезжали. Немного удивляет, количество участников тоже было больше. То есть я хотел бы сказать, что первое пожелание это придать значение таковым соревнованиям, если, значит, вот это призы в честь Ивана Ивановича, значит, нужно как-то хотя бы количество увеличить, рекламу увеличить. Второе, значит, в прошлом году, когда я спросил победителя Манчары, Ирина Бориса, как ты тренируешься? Он сказал, я тренируюсь по книге «Учись прыгать». Это действительно, сейчас уже мало у кого есть, она как бы становится музейным реликвием. Необходимо, вот Валерий Пантелеймонович очень правильно сделал, выпустил книгу «Якутские прыжки». Я думаю, «Учись прыгать» тоже нужно обязательно еще раз повторить. Третье. Хотелось бы, чтобы все-таки этот вид спорта не может сама по себе зарабатывать, и министерство посмотреть по отношению призов. Почему, значит, по перетягиванию палок, значит, вручаются призы, это времена изменились, призы у УАЗа вручаются, а здесь, значит, вручаются какие-то кубки и все остальное. Вот. И, разумеется, поддерживать ветеранов. Очень здорово сделали, что сегодня вот на призы Ване делается приз. Это действительно нужно сделать традиционным. Тогда она пойдет. Если, значит, сегодня сделали, завтра не будет, дело не пойдет. Ваня, спасибо, что ты есть. Спасибо, что ты такой. И продолжай быть таким. Слово для приветствия и поздравления представляется мастеру спорта России по якутским национальным прыжкам, депутату Государственного собрания Иль-Тюмень Республика Саха-Якутия, президенту Ассоциации Сахада Спорт Ким Александру Николаевичу. Уважаемые спортсмены, уважаемый юбиляр, уважаемый председатель Палаты Республики, вице-председатель Палаты представителей, уважаемые члены правительства, руководители администрации президента и мэр города Якутска, уважаемые почтенные гости, те люди, которые поддерживают спорт, сами активно занимались спортом. Сегодня, можно сказать, образно мы проводим очень большое собрание, такое высокопочтенное, и виновником этого собрания является вот наш уважаемый Иван Иванович Горохов. В первую очередь я хотел бы сказать о Горохове как о спортсмене. Действительно, я согласен с нашим выдающимся спортсменом Николаем Сальниковым, что Иван Горохов это был выдающийся спортсмен, личность высокая. Вот меня величает мастером спорта, но между мастерами спорта есть большая разница.
Поэтому, Виктор Петрович, нам надо думать о том, чтобы у нас были заслуженные мастера спорта республики. Мы же республика как государство, так? Поэтому страна должна знать своих героев. Я думаю, что в национальных прыжках современности есть 4 заслуженных мастера спорта. С этим, я думаю, спортсмены согласятся. Это Николай Сальников, Иван Горохов и, значит, можно причислить их к числу Василия Николаева, да? И я бы причислил их к числу и Дмитрия Козырева. Это парень русский по национальности, но рекордсмен по якутским прыжкам из Танга на сегодняшний день. И я очень рад тому, что национальные виды спорта, национальные прыжки именно стали интернациональным видом спорта. Я думаю, что национальные виды спорта это не только физическая культура, это еще и духовная культура. В этом есть глубокий смысл, глубокая философия. Что касается национальных прыжков, то это полет фантазии. Когда прыгал Иван Иванович Горохов, это была не только полет фантазии, но и земля тряслась, как будто идет тяжелый танк. Володя не даст соврать, да? Как это было мощно. И когда были национальные праздники УСС, люди стоят, и видно, что человек над ними поднимается почти в полный рост. Болельщики могли видеть без трибун, что прыгает Иван Горохов. И я очень счастлив тем, что благодаря его таланту, мастерству я стал заниматься национальными прыжками. Он был моим тренером, и мы выступали вместе, защищали честь нашего хангаласского улуса. Я хотел бы сказать спортсменам, нашим ребятам, которые здесь стоят, что мы должны заниматься не только спортом, но мы должны думать о будущем, да? Ведь спорт это какой-то вот может быть этап жизни, дальше будет и другая жизнь. Я хочу, чтобы вы достигали высот не только в спорте, но и в работе, значит, в политике и так далее. Для вас есть пример вот в лице Ивана Ивановича, который являлся вот главой, сегодня депутат, один из руководителей администрации президента. Поэтому есть кого брать. Пример. Далее, вот я хотел бы сказать много хороших слов в адрес тех людей, которые поддерживают национальные виды спорта. Вот Илья Филиппович Михальчук, когда был директором Саха-Полиграф издата, он был спонсором лауреатов Сахады спорт. Я, пользуясь случаем, что здесь присутствуют люди, его тоже хочу поблагодарить и надеюсь, что то, что он сказал, национальные виды спорта, национальные прыжки я буду поддерживать, оно не останется словом, и мы на деле увидим. А что касается машин призов, да, то национальные прыжки, это был первый вид спорта, в котором мы подарили машину. Это Василий Николаев не даст соврать, да? Мы его наградили за то, что он стал чемпионом машиной, правда, марки «Жигули». Но в дальнейшем, я думаю, эту традицию тоже надо продумать. Сегодня я хотел бы, пользуясь случаем, вот мы, значит, с Виктором Петровичем Наговицем, министром по делам спорта, обращаем внимание, как нам развивать национальные виды спорта. Вот второй год пошли по схеме, что ассоциация национальных видов спорта Сахада спорт это хорошо, но когда мы пойдем конкретно по федерациям, например, Федерация Хапсагая, Федерация перетягивания палок, Федерация по национальным прыжкам, это будет лучше. Поэтому между ними будет какая-то здоровая конкуренция. Вы знаете, что Акимов является председателем Федерации перетягивания палок, наш президент является президентом Федерации вольной борьбы. И это дает очень большую, так сказать, большой пример для всех других. И я думаю, что эта конкуренция будет здоровой. И сегодня я, значит, вношу предложение, мы посоветовались с Виктором Петровичем. И я думаю, спортсмены сегодня это дело одобрят. Ивана Ивановича избрать сегодня президентом Федерации якутских национальных прыжков. Как? Я хочу, сегодня весь свет национальных прыжков, наши современные мастера стоят, и я хочу, чтобы они проголосовали за это. Это заседание протоколируется. Кто за то, чтобы его избрать президентом Федерации национальных прыжков, прошу проголосовать. Иван Иванович, я вас поздравляю, и я надеюсь, что
В Якутске прыжки прыгали не только в улусах и городах нашей республики, но и в городах Москве, а может быть и в Сан-Франциско последующем. Поэтому завтра мы проводим первое совещание, заседание Федерации национальных видов спорта. Уважаемые спортсмены, я хочу обратиться к вам. Сегодня весь свет руководства республики, и это очень хорошая такая, будем говорить, условие для того, чтобы сегодня установить новый рекорд республики. Я надеюсь на это и хочу, чтобы вы показали, что такое национальные прыжки, и в следующий раз не только руководители, но и все их подчиненные пришли сюда поболеть. Ну и я думаю, красавицы наши тоже, что-то их мало сегодня. Должны в большинстве, в большом количестве приходить, смотреть эти очень красивые соревнования. Я желаю, пусть победит сильнейший. В сегодняшнем турнире это наш своеобразный подарок 50-летию Ивана Ивановича Горохова. Я думаю, что этот турнир будет традиционным. Желаю всем успехов. Спасибо. Слово для приветствия и поздравления юбиляра предоставляется директору Республиканского фонда социальной поддержки населения Иванову Петру Иннокентьевичу. Уважаемый Иван Иванович, наш друг, товарищ, от имени, я сегодня хотел бы выступить не от лица руководства республики, я хотя руковожу одной структурой республиканского значения. Я хочу поздравить Ивана Ивановича от имени друзей и от имени друзей его супруги. Потому что мы с Иваном Ивановичем как бы являемся свояками, мы женаты на одноклассницах, и мы вместе учились в Хабаровской высшей партийной школе, и хочу поздравить от имени выпускников из всех поколений Хабаровской высшей партийной школы, которая дала очень много хорошего руководителя, как Иван Иванович. Я сегодня, волнуясь, призываю молодых спортсменов действительно присоединиться к призыву Александра Николаевича и сегодня попытаться установить хоть любые рекорды. Я желаю того, что вот сегодня, может быть, среди вас стоят будущие наши министры, будущие выдающиеся государственные деятели нашей республики. Мы видим в вас, молодых людях, перспективу и мечту старших поколений, чтобы вы поддерживали своим сегодняшним днем, завтрашним днем нашу республику, чтобы наша республика жила и торжествовала. Спасибо спортсменам, спасибо Ивану Ивановичу за то, что он собирает сегодня всех друзей и молодых спортсменов на свой именной турнир. Ивану Ивановичу желаем здоровья, счастья, ну и всех человеческих благ. Слово для поздравления предоставляется декану инженерно-технического факультета Якутского государственного университета Копылову Анатолию Тимофеевичу. Уважаемый Иван Иванович, участники данного турнира, поздравляем Ивана Ивановича с юбилеем. Я как декан инженерно-технического факультета хочу сказать, что в то время, когда мы учились почти параллельно, была сильная плеяда легкоатлетов. Дорогие любители спорта, друзья, участники сегодняшнего турнира. Во-первых, позвольте мне выразить искреннюю благодарность Министерству по делам молодежи, спорта, друзьям за оказанную мне большую честь организации республиканского турнира по национальным прыжкам в связи с моей юбилейной датой с 50-летием. Спасибо всем вам, что приняли мое приглашение и находитесь здесь, на этом турнире. Большое спасибо вот моим коллегам, с которыми я вместе, сегодня работаю в таком большом количестве, то, что вот сегодня пришли и поздравляете меня. Все вы понимаете, что организовывая эти мероприятия,
мы преследовали цель пропаганды спорта якутских национальных прыжков. Это сегодня объективная необходимость, особенно если учесть то, что мы живем в нелегкое время, когда как никогда требуется крепкое здоровье, характер, трезвый ум, не только ради личной выгоды, но ради будущего нашей родной республики. Мы с вами живые свидетели того, что, несмотря на известные трудности в республике, продолжает развиваться спорт. Благодаря президенту республики, правительству построены и функционируют спортивные сооружения многие, в том числе уникальные, как вот дворец спорта, Ледовый дворец, стадион Туймада в городе Якутске и многие объекты в Улусах. Нашу республику сегодня знает весь мир по очень многим видам спорта. Но мне кажется, вы согласитесь, что этого, конечно, недостаточно. Назрела необходимость принятия решительных мер по подъему массового физкультурного движения по возврату утерянных позиций классических олимпийских видов спорта. И не зря президент нашей республики Михаил Ефимович Николаев выступил с инициативой и сегодня возглавляет Федерацию всех видов спортивной борьбы республики. Такой аналог, подобный факт вряд ли есть в субъектах Российской Федерации. Михаилом Ефимовичем дано особое поручение главам администрации возглавить работу по подъему физкультурного спортивного движения в улусах и городах. Надо только приветствовать, что Министерством по делам молодежи и спорта в последние годы возрождаются национальные виды спорта. Мы свидетели с вами то, что в прошлом году летом проводились игры по ломхо, активно культивируется из национальных видов спорта, особенно перетягивание палки, которое получило всенародное признание. На это вы понимаете только один очень нужный вид спорта народа Саха. Желаю всем вам и участникам турнира здоровья, благополучия в жизни, внести в силу возможности свой вклад в дальнейшее развитие любимого вида спорта. Спортсменам, как уже сказано, и как... Лучшие результаты Ивана Ивановича. Прыжки в длину 7 метров 7 сантиметров. Бег на 100 метров 11 секунд. Кылы 44 метра 84 сантиметра. Кастанга 42 метра 80 сантиметров. Кобах 36 метров 80 сантиметров. Тройной прыжок 14. Мастеров спорта России и Республики Саха-Якутия. В том числе 2 рекордсмена нашей республики. Это рекордсмен по прыжкам станга Дмитрий Козырев, рекорд который равен 44 метра 36 сантиметров. Также принимает участие рекордсмен по прыжкам Ковах Семен Говоров, рекорд который равен 38 метров 91 сантиметров. Дорогие спортсмены, так, через 10 минут мы начинаем предварительные и финальные прыжки по прыжкам клы и станга. Третий вид прыжка ковок проводится завтра в 10:00. Так, очень отрадно, что сегодняшний турнир открывает наш лидер, рекордсмен нашей республики Дмитрий Козырев. За ним прыгает Степан Бадерхманов его. И третьим прыгает неоднократный чемпион и призер нашей республики Александр Иванов. Так, дорогие спортсмены, в заключение я хочу сказать, что на старте вы все чемпионы, а на финише кто-то из вас один. Пусть победит сильнейший. Командующий парадом приступит к своим обязанностям.
Можно. Готовится Терентий Евгений Райков. Сахарина Россия спортный мастера Атаманникова Игорь Собойко. Бокс, сақаға, волейболға, биік күштен ойнашта сабар әкетсімен аны атағанымен көріп олайды. Әғадан әқай. Бұғылырын тағаттағы қылдығы, Григорий Григорий Кыстанан бастағын Радмай тиғаныз.
Попытка. Пилота Турар. Результат Гельника. 41-7. Ануфриев. Константин Александров Анга. Ильин Борис, баскын көндірілді, күдігі түрдің 5 метрі 12 сантиметр. Оны көндірін тұрар, 10 өз манчары спартакиады дегір Покровскайға. Тегінші 909 сылдаға. Дені кедеге қайын. Ильин можно. Попытка засчитывается. Результат Козырева. Элементарь Николай Свиновой, Черчей. Александр Иванов, Станна. Биттен кырatan көтөнөрөк курдук аста. Беремелер спорт ветерана Владимир Алексеев, Чепускай, спортмастера. Ильин, можно? На Верхоянская улуг администрацияда мандауының уақыттара Өді биметері 13. Попытка. Негөрі құқықтық саңма чулуғын чулуғы болаттырды. Бүгінде аққа абыз бастыңдар бұғыстырады. Авандар попытка. Нечели мата. Все правильно.
sütten sık kutu tepçikini itten dik bilen asta alufer. Попытка. Игорь Сокольников, Трамбл, Бэтмен. Время Александр Медик. По предварительным прыжкам лучший результат 42 метра 22 сантиметра. Можно. Готовится Борис Ильин. Результат Александра Мельника. «42 метра 82 сантиметра». Республики Саха. Борис Ильин. Можно? Врачина düşürdüğü acaba. Стенер Александр Ионов. Спорт. Синхронизация всегда. Прыжок засчитывается. И результат Александра Мельника. метра 89 сантиметров. Попытка. Попытка. Готовится Александр Мельник. метра 9 сантиметров.
Попытка. Первое место вышел представитель города Якутска, мастер спорта Дмитрий Козырев. На второе место с результатом 42 метра 89 сантиметров вышел представитель города Якутска, мастер спорта, один из подающих надежд молодой спортсмен Александр Мельник. На третье место вышел представитель Меганофангаласского УЗа, мастер спорта с результатом 42 метра 33 сантиметра Борис Кирин. Четвертый результат показал Игорь Сокольников, 41 метр 68 сантиметров. Пятый результат 41 метр 13 сантиметров представитель города Якутска Степан Кирин. Шестое место занял представитель города Якутска с результатом 40 метров 98 сантиметров Иннокентий Ануфриев. На седьмом месте с результатом 40 метров 51 сантиметр представитель города Якутска, мастер спорта Александр Иванов. И на восьмом месте представитель Якутского государственного университета, преподаватель педагогического факультета Семен Саварайкин с результатом 40 метров 18 сантиметров. Итак, уважаемые гости, дорогие спортсмены, начинается памятное фотографирование с виновником. Попыткада алындар. Бастығы попытканы ыстанда Борис Ильин, Элеминай Дмитрий Макаров. Борис Ильин көндіруде. Тут 20 метра 6,2 сантиметр. Ыстандар сектаға кейттен. Попыткада алындар. Егоров, можно готовиться Александр Мельник, город Якутск. Просьба спортсменам не задерживаться. Попытка. Попытка засчитывается. Результат Мельника. — 39 метров 34 сантиметра. Прыгает Герман. Можно? Прыжок засчитывается. Результат Федокурова 39 метров 40 сантиметров.
конкурса. Результата. Onu da optimizle Türk'ünüz. Gösteren Vladimir Evesler Çurapçı, Berendiler Evgeni Teretyev. Перекомпутувала температуру пока для семей. Он дал на метре, он весь. Остальной Горохов Семен Хаянской, Беремлян Николай Семеновой, Чурапчик. Вот алтынный бьер миф сантиметр. Остальной Семеновой Николай Чурапчик, Беремлян Иванов Александр. Сход мастера Тюкускай. Александр Иванов, результата. Вот у вас метре, он у вас прыгает мастер спорта, представитель. Итак, приветствуем. Готовится Иннокентий Адасыков. Так-то. Можно? Результат Дмитрия Козырева. Прыгает Иннокентий Адасыков. Так-то. Результат Адасыкова. Пицца 6,73. Результаты первой попытки показаны. Первое место показывает, первый результат показывает Козырь, Дмитрий Козырев.
мастер спорта 41 метр 40 сантиметров. Второй результат. Гаврил Винокуров 39-40. И третий результат Александр Мельник 39-34. Итак, приглашаем спортсменов ко второй попытке. В прыжковом секторе приглашается Борис Ильин. İlk попытка Kıstana sektorda bölümler Kıstanova spor mastera Nehamastan Boris İlin. Итак, результат во второй попытке Ирина Бориса 30. «37 метров 23 сантиметра». Попытка засчитывается. Результат Александра Мельника. 40 метров 37 сантиметров. Прыжок засчитывается. Результат Гаврила Винокурова 39-78. СКД Афанасий Слепцов, Саха государства. Попытка аутда. Результата. Достаточно аутдар. Астана сектора киевля чурче представителя Владимир Эверстов, Веренунель, Яку представителя Евгений Терентьев. Эверстов. Можно? Onun altında metreye 1 santimetre. Астана. Санитарlar. Kıstanıda ağırlar. Geri gönderildi. Мастер спорта призыв города Якутска Дмитрий Козырев.
көндірілді. Onun 9 metre büyüklüğü arttırıldı. Fırsattan yine kendi adaylıklar. Kозырев, можно. Прыгает лидер соревнования Дмитрий Козырев. Прыжок засчитывается. И результат Дмитрия Козырева. Результат Дмитрия Козырева 41 метр 86 сантиметров. Гаспадар Эрекетти Атасыков. Берендадар Владимир Алексеев. Чепускай. Владимир Алексеев. Bulgaria'nın sağlıklı üç попытканы. Третьей попытки готовится Борис Ильин, мастер спорта, представитель Мегано-Хангаласского улуса. Алексеев, можно? Yana bitirenliği içerisinde попытка. Дмитрий Макаров, Чурапче. Ильин Борис көндірілді. Үш попыткаға. Бұл 9 метре тоғы. Өстінен секторға ғаламат Чурапче представителі Дмитрий Макаров. Бәрәмдедар Дмитрий Горов. Пускай. Үстінен қатсен. Попытканы алынlar. Kili gönderildi. Ровно 37 сантиметров. В прыжковый сектор приглашается представитель города Якутска Дмитрий Егоров. Готовится Александр Мельник, город Якутск, мастер. Можно? Прыжок засчитывается. Результат Александра Мельника. — 39 метров 81 сантиметр.
сектора говорила Афанасий Слепцов, самогосударственного университета, Беременная. Шавров Дмитрий Кутурюде, Лавкаметре Алтон Бесативедер. Останов Чарапчеверестеведере Сергей Конечников. Судина. Попытка Евгений Теретьев. Останов Константин. Onun altmetre sünnette. Östemir Evgeni Terentyev, Berenler Stepan Iliyin. Onun altmetre tüyünerek geldiğidir. Östeler sektorga öğrenler, Самогосударственный представителя Степан Ильин, спортмастера Беренler Семен Гурова, Дуркаянская. Остальные концы. Ильин Степан Культурюде. Удалось метре 25 сантиметр. Östeme sektorga öğrenler Cağbayt'tan Semen Gurova, Berenler Çorapçık'tan İbala Sevinovo'ya. Gurova Östeme Konsin. Geri gönderildi. 35 метров дергают. Разрывано. Баранданар готовится к прыжку. Мастер спорта представитель города Якутска Дмитрий Козырев. А onlar Alexander Ivanov gönderildi. Вот у вас повод есть. В прыжкового сектора приглашается мастер спорта, представитель города Якутска, лидер нашего соревнования Дмитрий Козырев. Берененер Иннокентий Адагыпов. Так. Я благодарю Бога, дорогая. Результат Дмитрия Козырева 42 метра 42 сантиметра. Поздравляем. Прыгает Иннокентий Адасыков, готовится Владимир Алексеев, мастер спорта города Якутск, ветеран спорта.
прыжку Владимир Алексеев, город Якутск, мастер спорта, ветеран спорта. Можно? Ветераны Вардалевкой. Алексей Владимир Корнелюта, он 10 метров, 25 метров. Вардалевкой. Стадида Алларда. Стопа. Стадида в конце. Иванов нәтижелік барабарын білейген мүдірен қалды. Өстігір Гаврилдың Куров спортмастера тақта, әрімділер Нәқыластан спортмастера Борис Ильин. Винокуров Өстігір Қансет. Винокуров Ыстаныда ағылдар, ені көндіріне 39 метрі, 75 метр. Ыстаны это рекорд республики. Можно? Хорошо. Стадида Алларда. Прыжок засчитывается. Его результат 41-21. Прыжок засчитывается, попытка. Результат Дмитрия Козырева
Козырев. Можно. Попытка Авандар. Имеет полицию Грюня. Темная. Дмитрий Сташов. Ямалас. Как Грюня. Спортмастера Сергей Кузьмин. Вон на Бугарина спортмастера. Пожалуйста. Андрей Дорогин. Да, спортмастера. Кузьмин Константин. Спортмастера, спорт-ветерана Андрей Федоров готовится к прыжку Дмитрий Козырев, мастер спорта города Якутска. Федоров Константин Алексеевич. Я не хочу,
Только засчитывается результат Базарахманова. Иванов Александр Костырдаудар, Семеновоев Суурын, Белемділер Горохов Семен. Alexander Ivanov Katürü'yle 30 kilometre Hennatimedir, Istıranı'nda Belemliler, Istıran Senderler'ler, Simen Gorokov, Mirkayanskay, Belemliler, Anatoly Fyodoray. Simen Gorokov и Istıran Vatsin. Владимир Алексеев Катурюня. Ветеранlar Akademi'de 2005 Основной сетника огромного объединения Джумурской Талернер Чурчинтан Владимир Неверста. Директив Сенервасин. Ыстына секторга ayollar ilgili kavramcılıkçı öğrenmeler akanası sırf satılmasını arasında Rusya'da. Kavram ısınırkası. Rusya'da belediyeler kabul edilen burası. Spor master hatta. Isınırkası. Ыстына сектор каврамлары
мельника очень самобытная техника, слишком низкая посадка. 37 метров, 30 сантиметров. Поздравьте молодого, подающего надежды мастера спорта Александра Мельника с отбором в красоте. Илину? Нет, Мельнику? Нет, нет, прыгай сейчас. Это Ильин. А, Ильин. Кузьмин был прыгать, хорошо. На втором месте идет Кузьмин. После 5 прыгает. Чисто было вообще на садовом. Она дала сама макета. Kita hari kita urut tak kita. Федоров. В мое время прыгал почти под ключ. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. О, молодец. Молодец, Андрей. А тут где-то напал. Почти. А в свое время до сих пор-то почему? 30-40 просто он ну как он физкультуры. Молодец. Тут как сейчас будет? Нет. А где Володя? А, я его. 32. Кому? Димка-то? Я последний раз на. Вчера спрашиваю. Повар вообще смотрел. Все. Это рекорд. Сиди, да? Сколько думаешь? 36? Да. Было. А долларов не прыгает. А, это щека? Это же щека. А, не на раком долларов сел. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Результат Алексеева Владимира равно 2 метра 88 сантиметров. Прыгает Евгений Терентьев, готовится Владимир Эверстов. Владимир Терентьев. Владимир Алексеев. Bu ülkeler turnier boyunca tepkileri üstün bir Ощутаваме удовлетворение и пустят мастер постановления драста. Прыгает Владимир Эверстов Чарапча, готовится Оконечников Сергей Чарапча. На 2 метра. Несколько раз. Вот это метра 9 сантиметров. Вот это 3 метра 9 сантиметров. Остальная секторга Агарандар Сергей Оконечников Чарапча. Дмитрий Хавров Чарапча. А это маленький. Оконечников остальная длина. Вот смотри, вот маленький. Какая? Bu ısınına sutu, Gökdürkova, Aspıkmançanı, Atamanıklar, Üst Destede, Eder Taksan Erkeskinde, Это мужик принял, да? 31 metre bir ödüş, Kenegas Bağır, Vasiyiskenleri, Adam Aftarı Atlıların, Çalıkat Açık Buluğu, Ere Sanatı, Kağırı. Östene Sentrega Yola Çarçık'tan, Dimitri Kovrov, Verenler Abanasi Sepson, Sakı Basırası Rusya'da. Можно. Результат. Караван. Результат 20 сантиметров. Лучше. 6 лучше. Элитный герой Астра спорт мастера Ковакова, спортман и Российской Федерации, ведущий по году Республики Саха Александр Мельник, сегодняшний лидер по прыжкам Коба. Он же является вторым призером по прыжкам Кылым и Станга. Как вы видите, у Александра Мельника своя программа.
Adavanida bu filosofiya dillere sağlanışı, tühenen tutumnakı jarıkanağında gözlerin dağıtın tıklığı ebille durar. 34-87. Masa Kırgırı sport mastera, Kovaktan Uygo sport mastera Sergey Kuzmin. Kene Kovaktan Uygo sport masterın normadı bölük sayın kıhınca 997 hıllakı tügülüge oğrun durar. Ondan tugatı mançarı bahagay birihiger nürbağa katılabıda. Resulü Küçte Kovakçı'da Sergey Kuzmin ehege balkon tavadılar. Ну, Дима. Все, посмотрите. Направляйся на месте. Налево. К линии. Носочек. Носочек к линии. Ötüktavıda kündü göreççiler, ötüktavıda sportsmenler, nınırağlar, ılcıtlar. Bu iki günde sıralak kürekteyi Ivan Ivanoviç Gorokov Çeyger Terelibet Sakarin Küçtek masterların tüygete bugün beyinne manna munyan ulakan sübü biz Sakarin küçtek masterlara ilikenin tücehler üst görünge kılıga ıstanga kovaka kurakten bugün tümüktenen araya kurakteyi bu ürülü aktörünge kömürlen чемпионов и призеров турнира имени Ивана Горохова представляется министру по делам молодежи, физкультуры и спорта Виктору Петровичу Наговицыну. Так, ну, наше министерство провело этот республиканский турнир в честь Ивана Ивановича Горохова, одного из легендарных спортсменов 70-х годов. И не только, чтобы провести это соревнование, а именно с тем умыслом, это чтобы у нас национальные прыжки развивались дальше, и чтобы сегодняшнее совещание Федерации, я думаю, что найдет возможные пути дальнейшего развития. Не только развивались на территории республики, мы бы хотели еще видеть дальнейшее развитие
выхода за пределы нашей республики. Потому что из 3 национальных видов спорта борьба Хавсагай, он, в общем-то, нашел свой путь развития. Его возглавляет сейчас наш президент Михаил Ефимович Николаев. Всех победителей сегодня. Очень отрадно, что сегодня вот Александр Мельник показал очень хороший результат, несмотря на именно февраль месяц, хотя вот в чем-то по прыжковым видам спорта. Научите еще прыгать. Так. Второе место Александр Мельник. Результатом 42 метра 89 сантиметров. И на третьем месте представитель Волноваского УСА мастер спорта Ильин Борис с результатом 42-33. Бронзовая медаль. Имени Сахада спорт горячо и сердечно поздравить всех тех, которые достигли высоких результатов, заняли призовые места. Но помимо этого я хотел бы поздравить еще и тех, которые приняли активное участие, кто-то показал лучший личный результат. Это тоже очень много. В нашем виде спорта ничего не стоит на месте, все меняется. И как вы видите, число лидеров уверенно выбился Александр Мельник. Дмитрий Козырев, я думаю, еще поспорит летом. Я не скрываю своей надежды, что летом Борис Ильин покажет еще более высокие результаты. Поэтому конкурентная среда кубок, который будет всегда стоять у него на столе и напоминать, что он является президентом Федерации национальных прыжков и ради Республики Саха-Якутия, ради того, чтобы пропагандировать эту нашу физическую и духовную культуру, он должен много и продуктивно трудиться. Разрешить ему это дело вручить. Во-вторых, я хочу как бы отметить здесь людей, которые являются, будем говорить, долгожителями в спорте. Одним из них является Андрей Федоров, который приехал из далекого Улуса и сегодня не только просто принял участие, еще стал призером. И чтобы он всегда был молодым, Эрчимня, Бона Саната, Эдер Болан Тугар Путихи, Аяр Ю Интернешнл фирма, спонсорда Тарбут, Аи Улун Кассетадан Сусталатун Кумыля. Вона оттасанан шептвер по кассета Дианы Вона Летою Каргастахара, Тайши Жирю Таты Кодориден, Дмитрий Стойков, моя это перспективная Ну, по прыжкам из танга наш рекордсмен Дмитрий Козырев еще раз показал, что у него в этом виде нет соперников пока. Но я надеюсь, что соперники найдутся, но на сегодня он лучший. Разрешите ему вручить золотую медаль и диплом. На втором месте с результатом 41-21 сантиметр Александр Мельник, мастер спорта города Иркутск. А на третьей бронзовую медаль получается представитель Волноваского СУСа Борису Ильину, мастер спорта 39-90. Центра 48 сантиметров. И медали призерам и чемпиону медали вручает заслуженный тренер республики, профессор ЕГУ Валерий Пантелеевич Кощин. Первое место занял Александр Мельник с результатом 37 метров 30 сантиметров. На втором месте Сергей Кузьмин, мастер спорта 36 метров 53 сантиметра. И на третьем месте Андрей Федоров, мастер спорта, ветеран спорта, 35 метров 48 сантиметров.
2 günde 40 sıralan 40 tülükteler güne kelle. Onun üst gününe üst summandan kılıga ıstana kobakka tegitler İstanbul sportsmenleri Triburiya призерын ona чемпионын bu üddük перестанка работы коммунян приглашается мастер спорта пресвязи города Якутска, чемпион по троеборью с результатом 121 метр 40 сантиметров Александр Мельник. На второе призовое место вышел мастер спорта пресвязи города Якутска с результатом 119 метров 47 сантиметров Дмитрий Козырев. На третье место призовое вышел с результатом 116 метров 60 сантиметров представитель Мегагласского улуса мастер спорта Борис Ильин. Чемпиону и призерам по троеборье призы и медали вручает Иван Иванович Горохов. Уважаемые участники сегодняшних соревнований, уважаемые организаторы, вот я должен заметить, что несмотря на не сезон, прямо скажем, вот на этом турнире показаны достаточно высокие результаты. И что отрадно заметить, значит, вот растет молодое поколение, замена ветеранов спорта. И вот вы сами видите сегодня вот первое место по видам, ну и в троеборье занял вот молодой, сколько лет? 19. Вот 19-летний, значит, Александр Мельник. Это обнадеживает. Значит, у нас, значит, наш вид спорта, национальные прыжки, имеет перспективу. Я должен поблагодарить всех, которые приняли активное участие на этом турнире. Вот. Большое спасибо организаторам, большое спасибо зрителям, ну и, конечно, большое спасибо участникам соревнований. Но я надеюсь, что со временем наш вид спорта, национальные прыжки, я вчера говорил, это в народе один из самых уважаемых видов спорта, любимых видов спорта, который, в общем-то, в целом не только как спорт, но и, как говорится, вид спорта, который воспитывает личность, воспитывает человека. Поэтому вот тех спортсменов, вот особенно молодых, которые вот сегодня принимали здесь участие, я посоветовал бы просто не бросить этот спорт, а продолжить. И будем надеяться, совместными усилиями мы этот вид спорта немножко поднимем. Я не скажу, что там революцию сделаем, но чтобы будем работать, чтобы наш вид спорта, якутские прыжки, тоже вот примерно так же, как и перетягивание палки, стали любимыми видами значит, народа Сахар на сегодня. Спасибо вам. Памятные медали и дипломы вручает Иван Иванович Горохов, нашему чемпиону Александру Мельнику и телевизор фирмы «Батас» Верхоянского улуса. Дмитрию, мастеру спорта, второе место Козыреву Дмитрию вручает Иван Иванович Горохов. И приз телевизора вручает представитель администрации Верхоянского улуса Портнягин Петр Васильевич.
администрации Верхоянского улуса. И за третье место Ильину Борису вручается бронзовая медаль и приз от администрации Верхоянского улуса. Учредитель Горохов Владимир Алексеевич, ветеран спорта. И за подготовку чемпиона республики на призы Ивана Горохова Петру Александровичу Нечаеву вручается приз «Цветной телевизор». Вручает Иван Иванович. Учредитель Вячеслав Николаевич Приморский. Мастер спорта Города Норвегии. Ветерану спорта за высокие достижения и за долголетний упорный труд и за пропаганду спорта, как якутские национальные прыжки, Владимиру Алексееву вручает Горохов Владимир Алексеевич. Юшаров Афанасьевич. Вручает приз Горохов Иван Иванович. Виновник торжества Горохов Иван Иванович. Так, родом тоже Залетинского наследия Верхоянского улуса, мать ее 20 наследия, и глава администрации Залетинского улуса, директор совхоза Отечественный Чириков, Горев и Лис, учредили специальные призы и награждает Владимира Алексеева, мастера спорта СССР России и Республики, ветеранов спорта за особые заслуги в развитии национальных видов спорта, за долголетное активное участие и высшие достижения по национальным прыжкам, с вручением одного олена. Олен едет на днях в Любые. Также дирекция совхоза Реченецкий награждает главный судьи данного турнира Николая Николаевича Лобкова за отличную организацию данного турнира именным призом Олены Буртова. Для вручения специального приза слово предоставляется виновнику торжества Ивану Ивановичу Горохову. Так, мне позвольте, как виновнику сегодняшнего турнира, и с надеждой на перспективу, что мы вместе будем работать, и главное, за вклад, который вложил в дело развития якутских национальных видов спорта, Иннокентию Юрьевичу Григорьеву о средствах связи, и же, чтобы мы с ним, время от времени связывались. И в этом деле, конечно, помог наш спонсор, фирма «Банка», президент перед вами стоит. Завтра все оформим. Фирма «Банка» Пейдинг.
что взяли? Командующий парадом. Раз. Рез. Смирно. Направо. На выход шагом марш. Köyde spasiyenler, elektronikler, dergi bağlantıya munyaklar. Да, внимание. Так. Снимаем, отлично. Еще раз внимание. Внимание. Так, снимаем. Все, спасибо. Спасибо. Всех представителей и организаторов, спортсменов просим на первое учредительное собрание